Всем привет, ребята! Сегодня мы с вами идем в зоопарк. Будем изучать зверушек. Hello, my dear friends! Здравствуйте, мои дорогие друзья, мальчики и девочки! Сегодня мы с вами пойдем в зоопарк. Go to the zoo! Будем знакомиться с разными зверушками, узнавать о них много нового и интересного. Вы со своими мамами, папами, бабушками, дедушками, братьями и сестрами уже, я думаю, ходили в зоопарк, видели зверушек, что-то узнали о них. Нарисуйте, пожалуйста, тех зверушек. По-английски животное будет animal, животные animals. Нарисуйте тех животных animals, которые вам больше всего понравились. Нравится по-английски будет to like. Мы ждем ваших рисунков. А теперь давайте изучать животных. Let's start! Это попугай. Попугай по-английски будет parrot. Давайте все вместе. Parrot. А это тоже попугай. Только это белый попугай. A white parrot. A white parrot. А это... павлин. Павлин будет пикок. Пикорох, кок, петух. А это у нас слоны. Они вам говорят hello, привет, я слон. I'm an elephant. Один слон будет elephant, а слоны будут elephants. Они очень дружелюбные, большие. У них есть бивни. Бивень по-английски будет tusk. Это очень грозное оружие. А еще у слонов большие уши. Big ears. Этими ушами слон себя охлаждает, слегка похлопывает, и ветерок получается. А еще у слона большой хобот. Trunk. Big trunk. Привет, я морской котик. Full seal. Морской котик любит плавать. А это белый медведь. A white bear. A white bear. Привет, я тигр. A tiger. А я страус. Ostrich. Ostrich. Я большой и любопытный. А я зебра по-английски. Зебра, зебра. Я с полосками, с черными и с белыми. А я жираф, жирафа, жирафа. Я очень высокий и люблю есть травку. Жираф, и травку сено. Кушает. Еще вот у меня сено есть красиво. Пятнышки. Видишь, какой красивый. Эти пятнышки у каждого животного свои. И разные. Да, такой замечательный жираф, красивый. А я обезьяна. Всем привет. I'm a monkey. Я очень любопытная. Ну вот, ребята, мы с вами... изучили животных, и они вам говорят, мы любим вас. We love you. We love you.